Сегодня мы будем играть вторую главу метели. Так что начинаем. Сегодня у подруги была вечеринка. Много гостей. Я хорошо провела время. К часу ночи я начала собираться. Вышла на улицу, села в городское такси. Ждем. За окном машины ничего не было видно. Ждем, когда кнопка Мы начать. ехали около часа до моего дома. Наконец машина остановилась, О, и таксист с ухмылкой. Не писать команду спаун, вообще ничего. И мало того, мы не можем даже подобрать собственные предметы. Сейчас реклама. Зомби могут. Спасибо, зеленые медведи. Ставлю этому серверу нет. 0 баллов из 10. На 10 Давай. И сказал: интересный факт, ты долбан. И здесь вообще лучшая комната на свете. Давай. Ну же. О. нужно поскорее найти выход. Смотри, что там есть. Ну ладно. Сейчас я разблокирую этот сервер. Ой, сейф. Ой, шкафчик. Сейчас. Так, все. Разблокировал. Опа, лом. Мы получили. Ну-ка, чего-то. Чтобы вы понимали, я зашел на 12 сервер, зарегистрируйтесь, и я падаю просто в бездну. Спасибо, регистр. Ручка. Может, вот этого? Давай проверим. И меня начинает чем-то бить. Ты чё? Мин, Если какой я тебе фейк? если Я не что, фейк. На каких вообще серверах можно сейчас мы драться на будем. спавне? Чё О, они могут быть, а я не могу? рыбка. Или мне просто кинули? Ага, Спасибо. понял. Пошлите Париж показывать О, буду. По-твоему, лёд. это нафиг Париж? Это То есть что? ты серьезно? 13 Тоже? сервер, ты его создал для того, Рыбки чтобы какие-то. вот это Париж показывать? Неплохая, честно говоря, эльфовая башня. Не ломать великую ставку, да я не собирался никак. Твою же. Что за шум? Блин, лагай. Нужно вернуться обратно в камеру. Наверное, так. Надеюсь, он ничего не заметит. Закрывать. Ух, все, закрыли. Так, погоди-ка. Вот так вот не слышно. Здесь кто-то был? Вроде все на месте. Это похоже на Максу. Сейчас мы будем отнести. Опа, а что это за рыба? А, 3-2. 3-2-4. О, рыбка. Какая-то рыбка. Опа. Что от этого? Нет. А если вот это? Опа, целая рыбка. Сейчас. Да блин. Сейчас. Все, короче, я уже получил. И вот он стоит, админ сервера. Здравствуй, дорогой. А какая ты лошара забачен ты реального опыта? В смысле? Это черно произвол-то судьбы. А как это?
Это маска. Да, маска. Ну, я опять смотрю Топси, если что. Так. Твою же. А что за черт? Давайте я сейчас пропущу этот момент, потому что уже надо будет переходить. Если вам интересно, тогда смотрите. Так, погоди-ка. Здесь кто-то был? Ну, вроде все на месте. Сейчас мы... Звук какой-то. Так, где же тут? Где же тут? А что если там? Что если там? Да, есть. Где-то вот такие вот респавны. Нет. Что-то этого? Я думаю, что это. Ну, походу. 24 вольта. Ага, 24 вольта. Это легко. Я смотрел Топси, как включить 24 вольта. И, ну, короче, вот так. Что за шум? Закрываем. Ой. Фу. Ты чё, мужик, ты чё? Хотя ладно. Сейчас. Кто это там шумит? Так, ждем. Скорее открываем. Похоже, я здесь не единственная жертва этого психа. Сейчас кто-то едет на лифте, а я пока жду всех. Попробую позвать на помощь, если кто-то будет проходить мимо. Может, он поставил засов, чтобы он не вырвался. Наверное, да. Где ты, черт возьми? Поехали. Да блин, давай. Открой. Это из-за тебя он сбежал! Нужно сваливать через канализацию, пока он не вернулся обратно. Кто-нибудь помогите! Погоди, сейчас открою. Давай, бегом. Спасибо. Я уже думала, не выберусь отсюда. Бежи подальше от этого места. Ну, всем пока. Мы прошли на хорошую концовку метели. Короче,
Всем пока.